Середу 11 липня наше місто відвідав депутат Верховної Ради Сергій Глазунов. Спочатку Сергій Миколайович разом з комісією у складі міської влади та депутатського корпусу завітали до осередку жовтоводської організації Афган, яка працює з підлітками та юнаками на базі середньої школи номер 8 у колишньому тирі. Діти та їхні батьки радо спілкувалися з гостем та ще й подарували цікавий сувенір на згадку. Сергій Глазунов нещодавно допоміг даній організації відремонтувати покрівлю даху та подарував спортивний тренажер. А сьогодні голова організації Афган Сергій Іщенко поділився з Сергієм Миколайовичем ще одною мрією афганців. Ми от себе, ми роботаємо. Працює... Да, ми закрити ми отправили письма. Ну, зараз ми відправили письмо, нам видають БТ. Мы хотим его поставить. на нас Для того, чтобы его поставить, в принципе, мы привозим, мы собираем сейчас денег. Но чтобы его сделать конверсию, нужно деньги назад. В принципе, вот этих денег надо большие деньги. Для нас большие деньги. Это БТР. Мы написали письмо, его зарезервировали. У нас есть, он как бы держится за нами. Но для того, чтобы его... Ну, вот я приблизительно показываю, какие памятники есть у людей. Мы... Это... Да, вот это очень красивый, конечно, но да, это... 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 это очень это... будет дурац Ну, приблизительно что-то такое, мы хотели бы сделать. Небольшой постамент, поставить БТР и пускай бы Конверсию, для того, чтобы его вывести с вооружения. Не сделать конверсии. Вот за это нужно, по в принципе, заплатить заводы конверсию. Нам озвучили сумму порядка 30 тысяч. А ты на вооружении Да, он в вооружении. Просто вот его части списывают, и его надо сделать, чтобы его сделали как памятник. Мы за, завод, завод какой? Он Минобороны понимаете. Да, Минобороны. Да. Давайте сделаем так. Вы на меня напишите письмо о том, что вы хотите сделать, что такой вот, суммы да. не имеется. Чтобы... Прошу допомогти. Я, якщо міністру оборони, запрошую для того, щоб он дав команду завод, щоб вони зробили цю операцію бішли. Да, да. Давай, давай спробуємо двісти. давайте письмо готуйте, а я і переговорю з Саломатіном, щоб допомогти в цьому вітаці. Цього дня на мешканців мікрорайону восьмої школи, а точніше на самих маленьких його жителів, чекало ще одне свято відкриття нового дитячого майданчику на подвір'ї восьмої школи. Привітала малечу Олена Малоок. Шановні мешканці мікрорайону, сьогодні у нас непересічна подія в нашому місті, але все далі ми бачимо, що такі події будуть для нашого міста традиційними. Минуло лише місяць від того часу, коли ми в мікрорайоні по вулиці Будьонного відкрили майданчик. і Сьогодні знову така радісна подія у вашому мікрорайоні. Тепер буде сучасний модернізований гарний майданчик. Де діти зможуть відпочивати разом зі своїми друзями, а матусі можуть спостерігати і теж саме відпочивати? Хочу сказати, що такі події відбуваються в рамках проекту. Нашої обласної державної адміністрації Дніпропетровської обласної організації партії регіонів в рамках проекту Дитячий майданчик у нашому місті. Це вже шостий майданчик такого формату. Тому я думаю, що ті побажання, які висловлюють наші громадяни, вони не залишаться поза увагою, і такі майданчики будуть встановлені в усіх мікрорайонах. Хочеться сьогодні від усієї нашої міської громади подякувати і губернатору області Олександру Юрійчу Вілку і Сергію Миколаївичу Глазу. Нову і міському голові Анатолію Володимировичу Кузьменку, всьому депутатському корпусу нашої міської ради за те, що даний проект був підтриманий і реалізовується. Ну зараз ми з вами всі перебуваємо на екваторі літа. Хочеться побажати всій нашій малечі, учням, гарного відпочинку ще кожній жовтоводській сім'ї, благополуччя, достатку. І нехай всі наші зусилля будуть спрямовані для того, щоб ми забезпечили щасливе дитинство нашим дітям. Вітаю вас, жителі мікрорайону, з такою гарною. Доброго дня, шановна громада. Дуже приємно бути разом з вами сьогодні на цьому святі. Хотів би сказати, що в минулому році в Дніпропетровській області було встановлено близько 158 дитячих майданчиків. В цьому році це буде 280. На наступний рік планується 500 дитячих майданчиків. І стоїть таке завдання, щоб в кожному селі, в кожному подвір'ї. В містах стояли дитячі майданчики. Я бажаю нашим діткам, діткам гарно проводити час тут, завжди бути здоровими, веселими, радувати своїх батьків, дідусів, бабусів. Бажаю всім щастя, здоров'я, успіхів і гарно відпочивати. Привіт всіх при... пришедших. Хочу виразити огромну благодарність від вас, жителів нашого мікрорайону, від себе лично. Депутату Юховной России Сергею Николаевичу Глазунову, Александру Юрьевичу Вилкову, губернатору нашей области, что с их поддержкой у нас в микрорайоне появилась вот такая вот красивая площадка. Дети это цветы жизни. Поэтому, как мы будем за ними ухаживать, такое нас ждет будущее и впереди. Поэтому всех поздравляю, всем огромное спасибо, что сегодня пришли. Как небо, яркая звезда В доме запах хлеба и парного молока Как она прекрасна, милая земля Льется наша песня, мы одна семья О -о -о -о, Только вместе мы большая сила Ранковою росою вмилася, доленьку шукала, блакитне небо, золоті поля, це найдорожча і свята земля, і де б не була завжди попер. Ще один приємний сюрприз на маленьких жовтоводців чекає 19 липня. Для них буде організовано конкурс малюнку на асфальті Рісунок моєї сім'ї за підтримки молодіжної організації Молоді регіони. Зустрічали Сергія Глазунова і в клініці сімейної медицини, де комісія познайомилася з медичним персоналом, матеріальною базою та особливостями роботи даного медичного закладу. По закінченню огляду Сергій Глазунов підвів підсумки свого візиту. Первое, я хотел бы сказать, что если говорить о цели визита, то это плановый приезд в город Желтые Воды, так как я всегда каждый месяц приезжаю и в округе обязательно один день бываю в каждом населенном пункте, который есть там в районе, в городе. И сегодня меня пригласили в первую очередь воины-афганцы после ремонта помещения. Мы встречались с ними, наверное, буквально где-то месяца 8 назад или 9. И они обратились ко мне с просьбой помочь по тренажерам в ремонте кровли, Работу они выполнены. Я помог им в приобретении шифера, немножко с тренажерами. И очень рад, что ребята, в общем-то, справились с поставленной задачей. Я справился со своей, с просьбой, с которой они обратились. Они справились с своей. И сегодня можно было видеть результат этой работы. Мы сегодня договорились с ними, что к 25-летию вывода войск из Афганистана обязательно в городе будет памятник воинам-афганцам. Я думаю, что у нас время достаточно, мы сделаем хорошие памятники, те вопросы, которые возникают, мы обязательно их решим. Открыли очередную детскую площадку сегодня в городе. Очень приятно, что каждый месяц появляется по одной площадке. В двух амбулаториях я оказал помощь приобретению необходимого оборудования для приема граждан. И сегодня вот э, одна амбулатория, это действующая, в которой мы были с вами буквально полчаса назад. И сегодня мы открываем новую амбулаторию, которую не было в данном населенном пункте. Я считаю, что сегодня медицина пришла к жителям поселка, потому что он отделен, отдален от города, людям тяжело добираться. Вот до конца месяца все вопросы и нюансы будут э, утрясены. И с начала следующего месяца, это с августа, так заверил заведующий, вашей больницы о том, что начнет работать амбулатория, и будет принимать здесь граждан, будет график. Это очень хорошо, тем более очень качественно выполненные работы. Оборудование для приема есть, я думаю, что жители города будут да, удобно, комфортно, и города будут довольны, населенного пункта, в котором есть амбулатория. Но я думаю, что самым главным событием, которое произошло в этом месяце для города, это есть принятие Кабинета министром постановы про социального захиста родительского и безопасного захисту населения желтых вод. Это постанова, которая вот в последние наверное, три года я и плодотворно занимался, и губернатор тоже, и нам удалось все-таки принять эту постанову. Программа продлена на 10 лет, более 200 миллионов гривен выделяется в течение 10 лет на реализацию этой программы. Для города это приличные деньги и решение очень многих проблем. Долго, конечно, мы работали с этим вопросом. Начиная с 2009 года по 2012 год прошло более пяти заседаний только комитета по вопросам экологической политики. Я был инициатором рассмотрения этой программы пять раз. В этом году, в начале года, когда был президент, губернатор обратился с просьбой нас тоже поддержать. Есть доручение президента. Длительный был процесс согласования в более 10 министерствах. Но сегодня есть результат. Программа утверждена, есть постановление правительства, и в течение 10 лет город получит более 200 миллионов гривен. У нас перспективы мы планируем, учитывая, что в данной школе очень небольшое количество детей занимается. Мы открыли амбулаторию и в перспективе хотим открыть группу, дошкольную группу для деток, которым нужно дошкольное, будем говорить, образование, Будем говорить это то ли кратковременного пребывания, то ли целый день. Мы посоветуемся, что нужно для жителей данного населенного пункта. Я думаю, что появится детский садик в ближайшее время здесь тоже. В принципе, к счастью, количество вопросов уменьшается. Хочу сказать, уменьшается. Ну, ряд вопросов, которые, они, может быть, не такие глобальные, но они возникают. Я думаю, что они в рабочем порядке решатся. Несколько писем мне нужно обратиться и... Кабинет министров по пересчету порядков всевозможных, потому что на встречах ко мне обращались преподаватели всевозможных учебных заведений. И несколько запросов нужно отправить в кабинет министров. То есть такая текущая работа, знаете, которую надо взяться и ее делать. Я уверен, что любое дело мы доведем до конца. Никто не верил, что, вот скажу вам откровенно, что эта программа может быть утверждена. Почему? Потому что с прошлого года было э, ликвидировано или аннулировано правительством более половины программ действующих. Сегодня минимизируется количество программ. Для чего? Для того, чтобы их доводили до конца. Программа, допустим, была по желтым водам, она выполнялась там на 28%. Разве это нормально? Время идет, деньги вкладываются, а результата нет. И количество программ было минимизировано до невозможности. Мне многие говорили о том, что никогда в жизни ее не продлят, есть решение правительства. Ну вот видите, результат есть. По желтым водам программу продлили. Я откровенно, честно говорю, очень рад, потому что считаю, что для города это ну, просто она настолько необходима, что без нее невозможно существовать. Так что я вас с этим поздравляю.